Короче, была такая история. Сибирский дальнобойщик придумал самую гениальную сигнализацию в мире кастрюлю. Просто повесил ее на зеркало КамАЗа. Медведь подходит дзынь. И не просто дзынь, а так. Будто бабушка опоздала на автобус и решила отыграться на посуде. Туристы увидели эту кастрюлю со следами зубов и закупали как антимедвежью систему безопасности. Ни паспорта, ни инструкции, просто кастрюля, медведь и сибирские технологии. Так что, если хочешь защиту от соседей, тещи и диких животных, рецепт прост. Главное, чтоб кастрюлю не сперли. Ну и давай лайк, подписка, а то кастрюлю на тебя повешу.